поздравляем! Поздравляем! Мамочка, я тебя поздравляю, я тебя очень люблю. Мамочка, я поздравляю тебя с 8 марта. Желаю тебе здоровья. Я желаю своей маме здоровья хорошего и чтоб мы наконец-то поехали на отпуск. Мама, поздравляю тебя с 8 марта, чтобы ты была красива. Мама, поздравляю тебя с 8 марта. Я желаю, чтобы ты не болела никогда. Мама, поздравляю тебя с 8 марта. Желаю, чтобы я научился писать и читать. Мама, поздравляю тебя с 8 марта. Завтра я буду тебе помогать. Расскажу стих. Мамочка, я тебя поздравляю. 8 марта желаю, чтобы ты не болела, потому что я по тебе скучаю. Мама, с 8 марта. Пожелаю тебе, чтобы ты была здоровая. И никогда не болела. Мама, я поздравляю тебя с 8 марта и пожелаю тебе что-то. Цветов. Поздравляю тебя с 8 марта, я тебя очень люблю. Желаю тебе, чтобы ты была добрая, чтобы ты никогда не болела. Мам, поздравляю с 8 марта, пожелаю тебе счастья и любви. Мамочка, поздравляю тебя с 8 марта. Желаю тебе здоровья, счастья, любви, чтобы у тебя было много денег.